Всем привет! В ближайшие дни мне предстоит новый переезд, так что тема для ролика пришла сама собой. И сегодня я хочу рассказать, что я беру с собой в рюкзак. Так как условия для ручной клади диктуют авиакомпании, я не могу взять с собой больше 10 килограмм веса. Поэтому я стараюсь брать с собой вещи, которые можно легко свернуть в маленький клубочек, которые будут мало весить. Когда я только начал подготавливаться к поездке, я приобрел такой чемодан. Но как оказалось, он для меня будет бесполезен, потому что я приобрел вот такой вот рюкзак, и в него я буду складывать все свои вещи. В данном списке я не буду указывать такие вещи, как одежда, футболки, трусы. Я постарался в этом списке собрать такие вещи, которые уже прошли проверку времени, и я брал их с собой неоднократно. Так что перейдем к первому пункту. Первая вещь, которую я хочу показать, это рюкзак. Для чего? Скажете, Сережа, ты конченый любитель матрешек? На самом деле, рюкзак мне нужен для походов по городу. С ним можно сходить в магазин, взять еду, чтобы не платить за пакеты. Его можно взять с собой в город, положить сюда воды, кофту на холодное время. И сам он по себе абсолютно ничего не весит, 200 грамм. Все это помещается вот в такой маленький пакетик. Пункт номер 2. Возможно, кто-нибудь уже знает, что находится внутри, но для тех, кто не знает, это, мать его, куртка! Подобные куртки с пуховым наполнением мало весят и умещаются в маленький пакетик. Они еще защищают тебя от дождя, от ветра. Она тоненькая и она реально теплая. Круто? Ну классно. Третье. Адаптер. Одновременно с этим хочу дать вам совет. Когда едете в другую страну, узнайте, какая у них розетка. Потому что в разных странах свои розетки. Мы привыкли, что везде они вот такие. Но на самом деле их столько видов, что закачаешься. Поэтому, чтобы избежать моментов, когда вы приезжаете в другую страну и не можете зарядить свой телефон, потому что ваша вилка не подходит в розетку, лучше подумать о такой штуке. Четвертое. Термос. Подобные термосы могут использоваться в качестве кружки или тарелки. Можно выпить из него кофе, можно заварить в нем лапшу или сварить какую-нибудь кашу. Но на данный момент этот термос имеет еще дополнительную функцию для пункта 5. Аптечка. Что внутри? Пара пакетиков терафлю на случай, если у меня поднимется температура. Нурофен, если у меня заболит что-либо, я смогу прожить с этой болью немного дольше. Пластыри, чтобы залепить порезы и обычный бинт. Никогда не пригождался, но мало ли что. Также в отдельном пакете у меня есть антисептик, зеленка и обезболивающий лосьон. Но так как это жидкости, за них спросят при посадке, и поэтому их нужно держать в отдельном прозрачном пакете. Шестой пункт. Подушка. Мало того, что она удобная в самолете, она действительно спасает при длительных перелетах по 6-9 часов. Но также я ее использую как обычную подушку в повседневной жизни. У нее есть один замечательный плюс. Если вы когда-нибудь пытались лежать в наушниках, вы знаете, что такое боль от того, когда ты лежишь на обычной подушке и наушник тебя давит на твою ушную раковину. С такой подушкой проблема решена. Можно комфортно засыпать, можно комфортно смотреть фильмы. В общем, эта малышка стала для меня открытием, и я вам рекомендую ее брать с собой. Седьмой пункт. Плед. Это очень легкий, очень мягкий и удивительно теплый плед. Я его выиграл в корейском консульстве, в конкурсе в Инстаграме. Прикиньте, в этих конкурсах реально можно выиграть. И я под ним засыпал даже в очень холодные ночи, и он меня спасал. Поэтому данный плед для меня просто незаменим. Восьмой пункт. Гитара. На самом деле она разборная. Возможно, вас удивит данный пункт. Я просто человек, который не может без музыки. Я давно уже искал себе гитару, которую можно упаковать с собой. Я нашел ее здесь, в Японии. Это будет первая поездка с гитарой в моем рюкзаке. Такая гитара может не только скрасить вечер классной музыкой, но еще может защитить тебя от гангстеров. Девятый пункт, и это сразу две вещи. На самом деле это чисто моя вкусовщина и мой бзик. Я всегда с собой беру брезент и спасательное полотенце. Возможно, такие покрывала вы уже видели в кино. Они мало того, что тонкие, ничего не весят, они еще замечательно сохраняют тепло и защищают от дождя. Также и брезент. С помощью этих двух вещей, моего любимого пледа и подушки, я могу сделать себе уютное гнездышко абсолютно везде, под любым деревом. Но я надеюсь, мне это не пригодится, но лучше быть готовым, чем не готовым. Пункт номер 10. Тапки. Я смотрел много видео и читал много статей о том, что брать с собой. И никто не сказал, что надо брать с собой тапки. Ребята, их надо с собой брать.
Конечно, когда ты заезжаешь в отель, у тебя есть своя отдельная ванная комната, твой номер, в котором кроме тебя никто не живет. Но я турист бюджетный, и поэтому останавливаюсь я в основном в хостелах или в гестхаусах. Там уборные и душевые общие. И поэтому, если ты хочешь ходить в душевую комнату, где помимо тебя еще человек 30 каждый день моется, и при этом не бояться, что ты подцепишь грибок или еще какую-то другую заразу, тапки просто необходимы. Также я хочу сказать, что в самолет помимо ручной клади ты можешь взять с собой одну личную вещь. Это может быть сумка для ноутбука или обычная сумка. Моя личная вещь — это сумка-банан. Здесь лежит мой павербанк, документы, бумажник, мелкая электроника. В общем, ребята, это был список из 10 пунктов, которые лично я беру с собой в рюкзак. Я надеюсь, вам понравился формат этого видео. И если это так, то поставьте лайк, для меня это очень важно. И увидимся в следующем видосе.